там за окном ходит зима. Сеет снег, белый снег, ночью и днем. И меня тишиной сводит с ума. И опять не уснуть, помет постой. Надо петь, понял? Да, вот так было, надо да. петь каждому да, жителю да. нашей страны. Ну и нравится, а что не поворачивается? А слушаем, слушаем. Слушай, вообще испугался, по-моему. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Константин. Вы где-то в группе работаете? Обязательно. Да? На бас-гитаре? Да, в вокально-инструментальном ансамбле. Назовем вот так. В вокально-инструментальном? Иногда на бас-гитаре, да. А назовите ансамбль? Ну, это такой неизвестный, Пушкинг называется. Ё-моё, здравствуйте, ничего себе. Вот мы с кем имеем дело. Я извиняюсь, можно пожать вашу руку? Я являюсь... Отличная группа, замечательная. Это... Вот вообще удивительно, потому что группа-то вообще, вообще про другое все. И а есть. Женских романсов вы не поете, если нет, да. не надо. Нет, я как-то... Ребята не поймут. Ребята, Пушкин не поймут. Пацаны не одобрят. Вы друзья, знаете, если кто-то не знает, что очень... такое группа Пушкин, я скажу, что это компания совершенно потрясающих музыкантов, которые играют реальную рок-музыку, как бы не то, что у нас называется рок-музыкой, а настоящую, ту самую. Ту самую. Да. Блин, рок-музыку. Спасибо. Жалко, что не было возможности увидеть вас с инструментом в руках и увидеть весь коллектив и послушать действительно то, что вы делаете. Это не совсем ваш... Я бы сказал, совсем не ваш. Совсем не ваш, потому что все-таки в этих песнях при огромном уважении и вообще преклонении перед Гришей, его талантом, мы тем, что он смог объединить сразу несколько направлений в одно некое вот такое вот живое существо, как советская песня, шансон, рок-музыка, все вместе. Получился такой лепс, которого именно в его исполнении мы любим. А в вашем, конечно, варианте, да, конечно, понимаю. Хотелось такой... вот. Старик, ну это просто прокол, это какой-то прокол. Это какой-то, ребята да. не поймут и ни того, ни этого, да, поэтому... Да, да. Ребятам огромный привет. Ребятам привет. Хорошо, я думаю, спасибо. За кружкой пива вы спокойно оцените всю эту ситуацию. Спасибо. Да, счастливо вам. Спасибо. Счастливо. Спасибо. Команде браво. Удачи.